День. і голосуємо наполягаємо це зробити вже. ваш час, як виступаючи, по 3 хвилини, вже 6 е, разів збіг. Тому Я ми все, просто в порядок денний. Питання, які ми подали і заздалегідь оформили. Якщо там у вас є двофорних документів, якісь претензії, нема питань. Можна додати нюанси. Ну, ви, будь пожалуйста не диктуйте. <гум> вот ви только що ви сказали, це на А я говорю другое. Кто хочется высказаться по поводу предложения депутата о включении в порядок денный пытания про создание темчасовой комиссии. При этом вы не ответили, вот себя встал и не ответил, вы говорите вопросы, да, я задавал. Скажите, пожалуйста, я никого не комментирую. Скажите, пожалуйста, что надо? Ведь надо сначала перед тем, как создавать комиссию, должна обозначить конкретные вопросы, которые будет рассматривать эта комиссия. И я не услышал ни от нет ни от какого-то другого депутата, кто сделал неправильное действие, кто совершил преступление, что надо рассмотреть, и какие конкретно вопросы будет рассматривать комиссия, если она будет создана. Таревир. Что? А ну-ка расскажите мне, ну, кому-нибудь. Расскажите, механизм работы этой комиссии. Начинайте. Механизм выходит из статьи 48. Ну, не надо. Заседание. Читаем пункт 3. Заседание. Тимчасовый контроль комиссии проводится и правило за третий. И далее до пути включает Ну, понятно. Так какой вопрос вы будете рассматривать на комиссии? Выкористание бюджетных кошек. Какие же... Ну, и как вы будете это рассматривать? Вот. Ногами будем приходить Смотреть глазами Надежда Михайловна, пожалуйста Я первый поднял Валерий, Валерий Иванович Что у вас такая избирательность? Что у вас избирательность? Это, это в какой статье Скажите, что у нее день рождения Она имеет право выступать депута, Раньше, чем кто-то принял Депутат депута. Ну что вы нервничаете? Ну вы что же будете говорить? Вы попросили высказаться. Высказываемся. Ну так вы же не можете Уважаемые вдвоем депутаты. высказываться. Уважаемые депутаты, уважаете женщину, у нее день рождения. Ну, сдержаны. сдержанны. на Уважаемые депутаты, вы чувствуете разницу в самом названии комиссии, временная комиссия и постоянные депутатские комиссии, в которые вы все входите. Постоянные комиссии работают постоянно и рассматривают вопросы, которые возникают периодически. Временная комиссия работает по конкретному вопросу. Ставьте вопрос, который будет на этой комиссии решаться. Люда, так послушай, ну что ж вы дублируете? Он и сам знает, что сказать. Скажите, конкретнее может быть. Конкретный, понимаете? Конкретный. Так, пожалуйста, Надежда Михайловна, вы высказывайтесь, не мешайте, пожалуйста. Ну зачем вы разговариваете? конкретно. Какой вопрос вас интересует по выкористанию СГ... по... по... бюджетных коштов? Конкретный вопрос. И поэтому конкретному да. вопросу я еще не закончила. Я Нет. не закончила. Нет, и по этому конкретному вопросу создается комиссия, которую вы так жаждете создать. именно комиссия временная работает по конкретному вопросу. Выяснила этот вопрос и прекратилась деятельность этой комиссии. Возникает другой вопрос, конкретный. Создается временная комиссия постоянная комиссия временная? Или это нужно рассусуливать и давайте два часа еще будем по этим вопросам Говорите, пожалуйста. Я передумал. Суды вы передумали? Да. Ставьте на голосование. Да не диктуйте вы мне, что мне делать. Сколько что, что вы такой террорист какой-то? Вот ставьте и все. Не хочу. Будете мэром, будете ставить. Не диктуйте Я меня, не пожалуйста. Не пожалуйста. Не бывает, пожалуйста. Вы меня не переспорите.

От ми не віримо, що виконав актор робіт. Ви, ви карпише заявляють, хочемо перевірити актор наприклад, не знаю, там роботу теплоізоляції школи номер один. І створюєте і працюєте. Ви бачите метри, кілометри. І робите висновки. А кошти прибіжають захід період, що саме перевіряється. Починаючи ну, від колодязів, як сказали по вулиці Вогоря, Шевченко, напишіть. Ми хочемо перевірити колодязі. О, то, жити, по колодязь. Сказали нам на комиссии, что их двести на год чистят колодец. Назвали две улицы всего. Звернение жителей всех улиц сказали, даже раз в пятилетку не чистят эти колодец. Выбрали, стали взять и кушать. Много вопросов, включая даже эти ласты. А что с ластами? А, а чего вам непонятно? Кто в них спит? Задавайте вопросы, мы вам ответим. А О, мы кто спит? А покупали? А вы... Не покупали ничего. Да, да. Ничего не покупали. Ну так что вы вспомнили? Потому что зубы Понимаете, у вас странный подход к этим всем вопросам. Вот вы работаете в Анзелях где? На Ладыжинской ТЭС? Вот ко мне подходят и говорят, на ТЭС работает частное предприятие, ворует электроэнергию. За эти годы своровали уже там на сотни тысяч гривен. И что я должен делать? Я что, должен верить этому? По поводу чего? А кто Но коммунальная... вам не дает право звертаться? Ну так, подождите. Кто, кто вам сказал, что вы не звертались? Вы лично свертались. Ваши друзья свертались. Тут были в с автоматами. Приезжали к Шевскому, за 6 лет просили документы машину сложить. Кто хочет высказаться по порядку денному, по предложению депутата? Пожалуйста. Вы опять передумали? Надумал. Надумали или передумали? Какая вам разница? Да вы что, Валерий Иванович? Так вы за или против борьбы чего? с борьбы с чего отвечаю? Она борьбы знает. с коррупцией. А, за вы, или я против? Внеси. Я уже знаю, что такое впечатление. Такое впечатление, а впечат... Валера. Не Валера, не... Валера, такое впечатление, что вы не хотите, чтобы вас проверяли. Для того, чтобы у вас не было. Э, вот. Не И было я, ничего, говорю, мнений, я говорю не, я говорю не о, догадан. не о замещении, а о, о Валере, дублировании службы. Я говорю не о замещении, а дублировании службы, чтобы у народа было основание э, ну, верить э, происходящему в мирской раде, в, в ведению э, финансов. Это все скрыто, скрыто от общественности. Или откройте от общественности куда? Вы, выкладывайте документы на сайте мирской э, э, рады. Э, дайте людям информацию. Элементарно. Какую? Какую? Какую, куда деньги тратятся? Никаких проблем нету. В каком виде дать эту информацию? Вот есть депутатская комиссия, створюйте. Она будет просить документы. Для до... получения дайте... этой, этой информации Это что? не надо Ты часово, депутатская комиссия. А так вы, вы ответите. Были запросы? Ну, хотите, создать? Вам были Если запросы? Если по закону, то она будет работать. Не, за... не по закону не будет работать. Слушайте меня внимательно. Вы задали мне несколько вопросов я на них буду отвечать, потому что вы ко мне обратились. Первое. Чтобы у вас не было искаженного, искаженного, искаженных домыслов о моей позиции по борьбе с коррупцией или с преступлениями экономического характера. Надеюсь, что вы меня слышите. Я однозначно стою на позициях своего президента. Однозначно, еще раз, если вы меня не слышали, заявляю и призываю вас. Более того, я вас пугаю. Если у вас есть сведения, что кто-то, используя свое служебное положение или другие какие-то механизмы, украл с бюджета или государственного или местного деньги, вы обязаны, если этого не сделаете, будете отвечать по закону, написать или устно обратиться с заявлением в те органы государства Украины, которые по закону должны этим заниматься. Вы, не зная сути вопроса, сегодня говорите мне о том, что мы хотим акты проверить. Да нет же проблем, никогда деньги без актов никуда не поступят. Если кто-то из вас не понимает механизма, еще раз извиняюсь, что вам расскажу. Казначейство имеет наши деньги. Они там хранятся. И если не дадут туда акты выкананных работ, они не поступят тому, кто исполнял эти работы. Вы увидим эти акты. Мы должны, если вы хотите информацию, я вообще удивляюсь, зачем вы говорите о законе прав, ну как бы доступа к информации. Если кто-то из депутатов встает и говорит, я прошу, ну надо же, мы же разума маты, я прошу, дайте общественности города информацию, сколько бюджетных средств вытрачено там в 10 или в 9 году и на какие цели. Тогда я даю задание. Мы с вами договариваемся, где это произойдет. Может, дадим дополнительную дотацию в газету. Включим туда еще 6-10 страниц, сколько надо для этого объема. И напечатаем информацию, куда деньги были потрачены. Ведь мы же делаем отчет ежегодный. Сегодня за первый квартал будет под подведение выполнения бюджета. Выходит сюда человек на трибуну. Задавайте любые вопросы. Если он не готов к ответу сегодня в полном объеме, обязываете его к следующей сессии выйти на эту трибуну и разложить все по полочкам. В чем проблема? Почему вы вдруг, узнав о том, что 9 числа вступает в силу новый закон, требуете создания темчасовой комиссии? в разрезе обеспечения выконания этого будущего закона. Это не предусмотрено законодательством. Называйте конкретный случай, повторяю вам еще раз. В общем, вы же не можете 36 депутатов парализовать работу. Завтра вы в суд пойдете. Вы придете завтра к Шерскому, и точно как у БОС, или к тому же рыбалка, или в финансовый отдел. И точно как у БОС скажете, а ну-ка я пришел сюда, великий депутат, документы мне сюда все, на стол. Так нельзя. Я отвечаю на вопрос, чтобы человек далеко слышал. Я, я не глухой, я не глухой. Что еще вы меня спрашивали на фоне? Ничего. Откуда вы знаете, как мы себя вы поведете себя в межах законодательства. Ну и все, ну дайте нам, дей, дайте нам действовать в межах законодательства. Еще раз. Я считаю, что это чистой воды популизм. И вы сегодня пиаритесь перед людьми, при этом не называете, кто украл, где украли, а И мы, в по а, по а по мы потом по расскажем, Валерий Иванович, мы потом расскажем, кто где украл. Вчора я сказала і на конечно, кажу, в мене теж 100% цікаве питання. Тобто, не цікаве. Воно для мене цікаве, як йде виконання використання бюджетних коштів. Так було чи ні? Так. так, я кажу, в мене це теж цікаво. Але буквально через сутки я сама собі подумала, я голова цієї постійної комісії. У нас це питання вже назрівало. Тобто, у вас ми могли б на позавчорашньому засіданні виставити на комісії. Нам вже недовіра більшості про виконання об'ємів е, жилічно-комунальних господарств, таких у нас три в місті, Гладижинської е, ТЕС, е, добробут і, виходить, е, зацікавило питання виконання, тобто використання бюджетних коштів добробута. За ТЕС тест немає. Да. Тому що тому що ці питання ми повинні з вами розглядати на постійній комісії. Ми працюємо круглорічно, круглотуточно і все. То чому ми не можемо з вами разом вияснити. Любове воєнно, коли рішуче комісія. І ми це питання, наприклад, по добробуту, по чому вас цікавить? Давайте сядемо. Оприділимо це питання конкретно, що цікавить, перевіримо і зробимо. І зробимо висновки, направимо наш матеріал за прокуратуру, там, куди ми порахуємо. А що ми так обізлилися, якось всі, не треба, на сесії ми будемо рішати, нам тут нічого не треба. Ні, так, ну, це ж то, не може. Таке Куда не було. Буде. Таке буде молоді. Цю репліку мені сказав, не ти не треба. Ну не треба, пожалуйста. Ми ж спокійно сиділи на комісії. Ви чуть це питання не підняли.